2 года назад Казанский национальный театр имени Карима Тинчурина с гастролями приезжал в Абхазию. Именно тогда между двумя театрами завязалась крепкая дружба. В стенах Казанского театра каждые 2 года проходит международный фестиваль национальной драматургии. В прошлом году его организаторы пригласили принять участие в фестивале «Абхазский драмтеатр». И вот 30 октября труппа Абхазского театра отправилась в Казань со спектаклем «Кролики-удавы», который с восторгом был принят зрителями. Сам фестиваль шел 7 дней. Это были 7 дней сплошного праздника, профессионального общения с коллегами из разных театров, из разных республик. И такой нюанс у этого фестиваля, наверное, который отличает его от многих фестивалей, не было номинаций. Да, то есть учредители фестиваля пожелали сделать его таким, правда, большим праздником. Не было номинаций, там, ни гран-при, ни лучшая режиссура или там, не лучший ансамбль, а просто общение, профессиональное общение коллег друг с другом. И для меня, помимо татарского гостеприимства, которое мы на себе ощутили, ничем не уступающее кавказскому, помимо этих приятных вещей, было очень любопытно и интересно, и познавательно послушать критиков. В программу фестиваля входят лучшие постановки по произведениям национальной драматургии профессиональных театральных организаций. Спектакль «Кролики и удавы» по произведению Фазиля Искандера достаточно популярен в нашей стране и уже успел полюбиться многим. Но было важно знать, как постановку воспримут за пределами страны, говорит режиссер. Спектакль приняли. Было приятно осознать, что мы с ними говорим одним языком. Мы говорим сценическим, а они этот сценический язык понимают, они его расшифровывают и дают ему оценку. Это было очень полезно, и для меня, как для режиссера, участие в фестивале впервые. И думаю, что заложен такой вот первый шаг такой, он был очень познавателен и продуктивен. После показа Союз театральных деятелей России подробно обсудил спектакль и выделил его как один из лучших на фестивале. Критики отмечали, что много раз видели кроликов и удавов в самых разных постановках, но прочтение Абхазского театра их покорило. Если приехала в Абхазский театр, то, что называется «Жизнь удалась». Потому что всегда спектакли высокого класса, всегда хорошая труппа, и даже тогда, когда вы переживали тяжелые времена, все равно было интересно смотреть все ваши работы. Мадина придумывает одну любопытную штуку. Она ставит даже не про противников, не про удавов, которые едят кроликов, или не про кроликов, которые вдруг застревают в голове у удавов, а все-таки она ставит про то, что происходит и с кроликами, и с удавами. То, что конфликт вообще, как биологическое явление в животном ли мире, у людей, он неизбежен. Это мне было действительно в спектакле интересно, что происходит с обществом, что происходит, простите, с человеком, потому что не про млекопитающих и пресмыкающихся этот спектакль, а в общем про людей, которые едят, и про людей, которых едят. В фестивале принимало участие 9 театров. По завершению гастролей нашей труппе пришло еще одно приглашение на участие в фестивале в Мари-Эл. По итогам 9-го международного театрального фестиваля национальной драматургии имени Тинчурина все участники театрального фестиваля были награждены дипломами и статуэтками «Золотой Тинчурин». Алиса Шамба, Роберт Ломия, Абхазское телевидение.